Ми переходимо до роботи з арабськими замовниками, щоб е, пощастило з такими працювати. Я питався. де хто вже працює, і я хочу запросити сюди Віталія Єсипова з доповіді, як я потрапив на балі. すぐにお越しです。 Дехто працює для арабських замовників, Валерій знайшов для себе цих замовників дуже хорошими, наскільки я розумію, і платоспроможними, і навредними, і вредними. А, а вам це подобається? В'язність, ні. <говори> <да>. <говори> тобто, якщо для вас платоспроможність перевищує вредність, то є саме послуга на А, да, спасибо большое. <laughs> а, всем привет. Я здесь вижу, как бы лица, которые меня уже слушали по этой теме. Я а, после, глупо а, собрав отзывы, да, немножко дополнил презентацию, поэтому те, кто слушали, узнают что-то новое. Я ее дополнил информацией о том, как выводить деньги, чуть-чуть больше хочу раскрыть, а, а также информацией о... В том, как вести переговоры, как вообще, в принципе, заключать договора и так далее. Тоже ее расширил. Итак, меня зовут Валерий, я собственник компании Dynamics, маленькие логики или видны из-за разрешения этого. Вот, и расскажу вам о том, как я попал в Арабские Эмираты. в общем-то, пойдем дальше. Итак, прежде чем рассказать о том, как, в принципе, я туда пришел, я бы хотел дать несколько фактов вообще об Эмиратах, чтобы понимать, с кем вы планируете работать. Предыдущий спикер, я буквально один слайд выплатил, успел. Он говорил о том, что надо знать клиента, с которым вы общаетесь. Да? Итак, Арабские Эмираты — это как бы страна, сейчас известная как самая богатая страна по нефти. У них нефть льется отовсюду, из крана, там, из скважины, откуда угодно. Вышел, копнул нефть. Все хорошо. Хотя 50 лет назад такого не было. Это был маленький портовый городишко, но я говорю о Дубае. Не о самих Эмиратах, а о Дубае. Это был маленький портовый городишка. это была сплошная пустыня. Вот на первой картинке видно, как изменилось все за 50 лет. А, также Эмираты еще славятся тем, что все слышали да, там, о там, золотом Мерседесе я не знаю, еще о чем-нибудь. Спортивное верблюде. Вот, спортивное мерблюди да. Также, допустим, я поставил пример самую высокую башню, которая существует в мире, называется там Буш Халифа. А у нее высота 828 метров. То есть, зачем вообще рассказываю об этом? Это люди, которые любят все самое-самое. То есть ты приезжаешь у них самый большой мол, у них самый большой аквариум, у них самый большой фонтан, ну и так далее, да, то есть, ну, у ребят есть какие-то комплексы. Также большая особенность Эмиратов то, что у них всего 10% населения страны это коренные жители, то есть это вот те настоящие арабы, которые живут на этом полуострове, да. А все остальные 90% это в основном приезжие. Причем Э, стереотип сложился таков, что да, там только индусы, ну, разработчики из Индии, да, будем более корректными, и э, только там филиппинцы, и все рядом прилегающие страны, которые по уровню жизни гораздо ниже. На самом деле это не так. Очень много русских, очень много, ну, под русским я подразумеваю славянские народы, которые разговаривают на русском, украинском и так далее. И очень много э, иностранных компаний из Европы, Америки и всех других стран. Почему? Потому что есть такая вещь как фризон которая позволяет экономить много денег большим компаниям. Вот. Добавлю еще сюда по поводу фризоны вообще экономии денег. Там есть у них такой нюанс. К примеру, можно приехать открыть, в принципе, любому человеку компанию в Эмиратах и получать деньги там, зарабатывать, деньги получать оплаты от местных клиентов и так далее. Но вы обязаны платить такую вещь, как лицензию. То есть, оплачивая лицензию, она там стоит каких-то денег в год, а вы можете работать и не платить больше никаких налогов. Купили лицензию, все круто. Но при этом стоимость лицензии никак не отличается от того, какие у вас миллионы проходят через компанию. Это 100 тысяч гривен там, или там, 1000 дирхам, или же 100 тысяч дирхам, или миллион дирхам. Не имеет значения. заплатил 20 тысяч дирхам за лицензию и работаю спокойно. Поэтому компании там, Microsoft, Mail.ru и всех остальных, они благополучно работают в Эмиратах и проводят через эти через эту чудную сторону денег. я бы тут проиллюстрировал первый, наверное, способ, да, или путь, или канал, как я их каналами назвал, через который можно заходить вообще в Эмираты. Я сейчас, опять же, я не рассказываю свой опыт, я пока не рассказываю о тех вариантах, которые мы пробовали, использовали, какие, в принципе, есть, и в конце расскажу о своем опыте. Здесь сбоку, давайте я подойду ближе, Здесь вот бы я такую шкалу выделил, на которой показал соотношение, это в деньгах, ну точнее процентное соотношение в деньгах, какой из каналов приносит больше всего денег. 10% занимает такая вещь, как хедхардинговое агентство, рекрутинговое агентство и так далее. То есть те компании и сайты, которые позволяют находить работу, ну точнее там еще сотрудников себе, разработчиков, ну и в принципе сами приходите и ищите себе работу. Я привел тоже небольшой список. Сегодня я без листиков, в прошлый раз я был с листиками, мог раздавать, сегодня записывать. Ну или презентацию скачать, если Юрий Старторбат ее вам отдаст. Вот. А, суть какова? А, есть очень много сайтов, да, это не, не полный список, это небольшой пример, на котором вы можете просто заходить и искать вакансии непосредственно в Эмиратах. То есть их всего 7. Я не помню их все названия, мы работаем с Дубаями, сейчас вот с Катаром будем еще работать но фактически 7 эмиратов, и по ним можно искать просто себе рабочее место, причем удаленное. Они абсолютно нормально и адекватно относятся к удаленным сотрудникам, поэтому вы пишите резюме, закидываете им на почту, потому что ответы на сайтах работы вообще не работают, можете не пробовать. Я сегодня расскажу ту историю, которую рассказывал на клубе, про то, как проверяются и смотрятся вообще резюме компаниями, которые ищут себе разработчика. Вот. Вы пишете резюме, пишете кавердайт, отправляете и все. Если вам ответили, возможно, вы будете с ними сотрудничать. Может быть, как постоянная работа, то есть там 160-176 часов в месяц, да, если же у вас такой <свят> рабочий месяц. Либо же проектная, к примеру, они закидывают заказ, просчитываете, согласовали, поехали в работу. Я пока не упрощенно рассказываю, потому что до нюансов с просчетами мы тоже дойдем. По поводу того, как принимается резюме. Этап приблизительно выглядит следующим образом. Это такая небольшая инсайдерская информация из компаний, с которыми мы работаем. Менеджер, который отвечает, там, HR-менеджер или просто менеджер, который отвечает за сотрудников и поиск вообще разработчиков, он смотрит почту. Видит в почте там отклик на какое-то резюме. Он заходит в это письмо и видит, что там нет никакого cover letter, То есть файлик прикреплен, типа читайте. Он это письмо удаляет. Он его даже не открывает. Вот дальше все. Потом, допустим, вы написали cover letter, вы описали там, что вы хотите что-то делать. Ну, такую, скажем, есть резюме у вас на лист А4, его нужно сократить там раза в 3 2 и вот ставить cover letter, чтобы человек, пробежавшись по этому письму, понял вообще, кто вы и надо ли смотреть что-то подробнее о вас. Если, допустим, он прочитал и все устраивает, то, будем так сказать, первый этап вы прошли. Дальше он смотрит на название файла. Хм, я вначале забыл сказать о названии имейла. то есть это до то, того, как он письмо. Если название имейла есть какие-то там киса, собачка, там еще кто-нибудь, то это, это письмо тоже не открывается, это считается спамом и удаляется. А, если вы прошли этап Cover Letter, то он смотрит на название, в принципе, вашего, вашего резюме, потому что они скачивают файлы, ему потом лень искать в своих файлах там непонятно названное резюме. Оно должно называться фамилия и какая должность. То есть это обязательно. Если же вы прошли этот этап, он заходит, открывает это чудное резюме, читает его и, возможно, потом с вами свяжется. По статистике в процентах, наверное, хотя то и меньше компании отвлекаются на резюме. Поэтому, в общем, скажем, денежная масса это занимает всего 10%. Перейдем к следующему. Биржа фрилансеров, да, это вот та тема, с которой все знакомы, и для эмиратов это также работает, но у них есть там, биржа фрилансеров, форум, я назвал слайд, у них есть еще нюанс, у них есть ряд форумов, которыми они пользуются, они достаточно ленивые, они пользуются всегда э, такой, единая вот, база, единым местом, куда ты приходишь, и можешь получить все, не хочешь лазить, и парсить, хочешь разных сайтов. Мы заходим, например, на Дугвизл, там есть в списке. Это такой огромный форум, на котором есть все, начиная от Google собачек, там, я не знаю, присматриваем за детьми, заканчивая IT-разработчиками, нанотехнологии, какие-нибудь сервисы и так далее. То есть есть абсолютно все, вы просто приходите туда, оставляете свое объявление, и также можно искать по поиску просто э, тех, кто ищет, что что-то нужно сделать, потому что они любят это выкладывать. Это занимает процентов 15, потому что объявлений достаточно много, много русскоязычных объявлений, там есть, допустим, еще один такой как chatroom.com. Это Russian Emirates. Очень популярный сайт, именно вот для русского язычного населения. Меня все понимают, а то я смотрю в некоторые глаза, и мне кажется, что мой русский язык кого-то удивляет. Все, да? Все хорошо? Точно? Ну все, супер. А следующий это процентов 20 в общей денежной массе занимает партнерские программы с разными компаниями. А партнерским программам подразумевают, что, к примеру, вы закидываете не резюме как разработчика, а, к примеру, вы выступаете как, допустим, какая-то компания, ну, если есть там ФЛП или там, я не знаю, ООО, кто у кого зарегистрирован, выступаете как компания и говорите о том, что там, добрый день, у нас есть команда разработчиков, мы там можем то-то, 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 давайте дружить. А, это я так скажу, это приветствуется, да, потому что их цель – сократить свои издержки. Они все очень-очень-очень такие, как сказать, образованные бизнесмены. В том плане, что э, вопрос снижения издержек и повышения профита – это первый вопрос, в принципе, во всем. То есть мы можем сидеть не в самом роскошном э, каком-нибудь офисе, но при этом, если мы снижаем издержки и увеличиваем затраты, это классно. Но это касается только непосредственно компаний, которые также предоставляют свои услуги. Ну, такие как и мы, да, там делаем сайты, не знаю, что-то рисуем, разрабатываем, опаздываем. Ну, сейчас все зайдут. Я продолжу. Вот здесь я поставлю такую звездочку, давайте визуально все запомним, звездочка. Я в конце буду рассказывать о ведении переговоров, и это как раз один из этапов, когда есть масса нюансов по ведению переговоров и э, договоренности, прежде чем начать что-то делать. И мой опыт, который в моем случае, да, и опять же шкала денежной массы, это мой личный опыт, в моем случае это обязательно процентов от всей общей денежной массы э, э, приносит вот такой вот метод. Называется, я его назвал уехать, честно говоря, я очень долго думал, как бы назвать этот метод. Суть какова? Ну, у меня чуть-чуть была другая история. Уехать непосредственно в Эмираты и на месте уже искать или же работу, или же партнеров, или же просто клиентов, да. То есть это такой комбинированный способ, но который позволяет а, привести наибольшее количество а, проектов, заказов, не знаю, как правильно назвать. А почему, объясню. То есть вы, работая, ну, опять же, да, то наибольшее я говорю, исходя из того, что результативность. Вы, к примеру, сделали 100 заявок, из них один заказ. То есть результативность 1%. В данном случае вы провели 10 встреч, 5 заказов. Результативность 50%. Понятно, да? Запутался в своей идее. И у меня было приблизительно вот последний вариант, только заранее я отправил туда сестру. Я ее туда послал, она прямо. Да. А, а, не, она отдыхать поехала. Она просто поехала отдыхать, она тоже дизайнер, я говорю, слушай, Катюш, ты будешь отдыхать? Вот ну, ты там пообщайся, там, поузнавай. Ну, нет, на самом деле не с кем общаться, потому что открываешь в основном русский. То, а, говорю, познавай, посмотри там. она просто думала, что там может поработать, там тоже можно дизайнером. В итоге она там уже отдыхает третий год. Вот. И, соответственно, работает, помогает. Я недавно буквально ездил, там фоточки есть, заложил. Вот, ездил тоже туда общаться. Ну, это, в основном, была деловая поездка, но, естественно, появилась сестру. Почему самый эффективный? Еще раз, да, повторюсь. Когда человек ведет с вами диалог не через переписку, он не общается с электронным письмом, он не общается с тем текстом, он общается с вами. Да. Ну, параллельный вопрос. Опять же, общение, это барьерное. Я объясню. В данном случае я взял за константу, что английский язык мы знаем. Просто у них весь диалог идет, ведется на английском. То есть со всеми абсолютно не ведут диалог на английском. Даже зачастую между собой, там, в присутствии человека, который mm -hmm. не говорит на русском, они а ведут диалог на английском. Но тут тоже есть момент. Я сейчас расскажу о них, когда такой был человек в моем опыте. Привет. Пять минут. Так я только 10 говорю. Ну ладно. Ответ на вопрос я дал, да, Там английский это константа, то есть мы знаем все английские. Итак, они ведут диалог непосредственно с вами и их радуют, да. Одно могу сказать, что если вы девушка, лучше не ехать например, не в Эмираты, не вести диалог, лучше вести переписку, вот. Ничего в этом плохого нет, да, вы прекрасная половина общества, но все равно у них есть насчет этого пунктик небольшой, вот. Хотя в диалоге, в переписке, когда вы, допустим, общаетесь непосредственно по работе в вы имейлах, у них проблем не было. Был вопрос по поводу этого. То есть они все-таки ведут бизнес, они уже привыкли к вот этим вот девушкам, у которых не фига, как говорят, ходят по улицам, поэтому все хорошо. Так вот, я поехал туда, я провел буквально 3-4 встречи, привез оттуда 3 заказа, Общаясь с одной компанией, мы договорились о том, что у нас будут партнерские отношения, то есть они все свои заказы закидывают там на просчет, не все подходят, потому что у них с точки зрения IT то население, скажем так, малообразованное. То есть для них, к примеру, верстка сайта – это классно, все супер, у меня есть сайт отверстан. Надо что-то поменять, но это же нужно к программистам сходить. То есть понятие административной панели у них вообще нет, да, и работы там с контентом вообще. То есть нет никакого представления. Все красиво в интернете есть, телефона увидел, все супер. Поэтому зачастую очень много мусора. Также много мусора из-за того, что много разработчиков из соседних стран, таких как э, Индия, таких как там, Филиппины, Пакистан. Поэтому, допустим, я когда-то видел в в интернете сайт на за один день. Не знаю, видели, не видели. Да, вот из этого разряда, поэтому их это устраивает, и есть жесткая конкуренция в плане дела. Я открою вот этот слайд, а пока я расскажу о пунктике по поводу ведения переговоров и по поводу языка. Когда вы приезжаете на переговоры или же переписываетесь, да, не имеет значения, присутствуете, переписываетесь, важно всегда договориться обо всем на берегу. У нас есть уже опыт, я сегодня общался с Русланом, он рассказал мне о том, что помогла моя лекция, лекция и выступление. Есть момент важный. Они любят торговаться. Всегда, всегда торговаться. То есть вы никогда не продадите, ну, точнее, вы продадите проект, но больше не получите ни одного заказа. То есть, когда вы делаете просчет проекта, всегда закладывайте минимум 25% на то, что они попробуют вас подвинуть в цене. То есть, любой диалог заканчивается так, окей, все супер, классно, нам так все нравится, а сколько вы нам скидки сделаете? И начинается. Вот с, у кого как, у нас доходили такие там пляски с бубном до нескольких месяцев, пока местница согласуется цена и не пойдет в работу. Это второй пункт, который тоже нужно учитывать. Время. Они очень вальяжные, очень ленивые. Поэтому согласование проектов не ожидайте, что сегодня вы закинули, сегодня или завтра получили ответ. Мы один проект ждем 6 месяцев, даже уже больше, с лета, ответа. Ну, как ответа. они присылают нам какой-нибудь запрос через 3 месяца. Мы вам отсылаем и а опять как бы без да, и все. Вот, поэтому всегда да. да. Вы даже относитесь к рискам, наверное, если вы на что-то рассчитываете, значит, я уже это получаю, не Нет, у них нет рисков. Нет, с вашей стороны. А, с нашей стороны, вы понимаете, в чем дело? Если же вы ну, планируете, выходя на рынок Эмиратов, только на него работать и ждать оттуда заказы, это провальная тактика изначально. То есть на них положиться вообще нельзя. Это я вам честно и откровенно скажу. То есть, с одной стороны, с точки зрения там, согласования этапов и так далее, да, заканчивая оплатой. То есть и вопрос оплат, и по поводу, того, что нельзя положиться, это, наверное, вопрос не то, что у них нет денег, они там не хотят вам заплатить, а вот просто им лень, не могли дойти до банка. Там банк находится на первом этаже из офиса, когда я выхожу, он уже закрыт. То есть когда я захожу, он еще не работает. То есть, ну, как-то вот так. У них такие казусы бывают. Вы и, нас отмовляете с ними фрицеваны? А? Нас отмовляете? Не-не-не, я, я, я ремарку я хотел в конце сделать, что не хочу отговорить я с ними работать, работайте, пожалуйста, да? Ну, конечно, стоит. Просто смотрите, давайте так. Дешевизна сайтов, а в их понимании, допустим, это там 300 баксов за верстку, да, а в нашем понимании это уже не дешево. Ну, к примеру, да, я сейчас говорю абстрактные цифры. То есть 300 долларов за верстку двух страниц. К примеру, для них это нормально и дешево, для нас это как бы обычная цена, все супер, класс. Я отверстал, не надо париться на типу верстку, все хорошо. да? И это же касается разработки сайтов. То есть э, у нас соотношение цен, я вначале забыл, наверное, сказать об этом очень разное. У них за 50, за последние 50 лет, вот как только они откопали да, нефть, а после этого у них не менялся курс. У них курс э, по отношению к доллару 365-36. Я был 4 месяца назад, по сегодняшний день 365-36. Ни на цент не подвинулся. То есть их вообще, в принципе, это как бы, ну... Они ни за что не переживают, И их валюта очень стабильная. Вы правительству с кинционными клиентами, четыре сервисные компании, которые вас перепродают. Просто. И конечные клиенты, и компании. А, вы в раза дороже? Просто, какие варианты? Это уже не наша проблема. Мы выставляем те рейти, которые нас устраивают. А за сколько они продают? Да, есть такие варианты, когда у меня сестра работает в компании, она получает зарплату на наши деньги там порядка 2500 тысяч, четырех тысяч долларов. но при этом ее руководитель ее работу трехдневную продает там десятки тысяч долларов. Вот, а по типу чикования кинцевого клиента во семинах? А у них нет ожиданий. Да. У них это вариант так, если ты приходишь с классной презентацией, к примеру, ну это не из моего личного опыта, а из опыта компании на месте, да, а если ты приходишь с классной презентацией, то есть ты вообще без презентации не можешь, в принципе, прийти, но если ты пришел с классной презентацией и рассказал, какой это будет просто самый лучший сайт, ни у кого такого нет, даже если это обычный купленный шаблон там, и классные картинки со стока. Все, у тебя купят и париться не будут. А, важный момент вот к, к вопросу да, – это сроки. А, они хоть сами очень ленивые и всегда их срывают, но от исполнителя требуют все сделать вовремя. Вот 26-го, значит, 26-го. Мне все равно, что там у вас Пасха, непонятный праздник какой-то, то есть там Новый год, вы посчитали, вы сказали, что это 26-го должно быть 26-го. Пусть оно кривое, пусть оно не работает, то есть, но оно должно быть 26-го. Все. Как бы это важный момент. У меня совсем мало осталось времени. Я, наверное, остановлюсь на самом тоже интересном моменте, это как оттуда деньги забрать потом. Я здесь показал 4 примера, но в данном случае, наверное, больше категории да, системы переводов. Я выделил специально сразу три системы. Они отличаются по цифрам и по разным потребностям по документам. Western Union самая простая, но самая дорогая. От 3 до 5 процентов. То есть это делается очень легко. В любом банке абсолютно у них есть Western Union. А у них есть представлены практически все крупные банки мира. Вот. Человек просто приходит, ложит деньги, вы пришли через там, он положил, он вам прислал номер, вы пошли, уже получили в чем преимущество получаете в долларе. То есть это, конечно, круто. Они а ложат там дирхамов, вы получаете в долларе. Доллар у нас здесь особо, ну, валюта стабильная, а наша относительно плана нет. Поэтому классно. Второй вариант система переводов Unistream. Она также у них представлена в Эмиратах. Они дешевле, они там берут от 2 до 2,5% за перевод. Плюс у них есть веб-сайт, да, который, через который можно закидывать, ну и с него же получать. Вывод производится там, на карту банковскую здесь. Есть перевод SWIFT, он самый, самый, в принципе, дешевый, получается, среди всех, ну, кроме последнего кармана. Вот. Самый дешевый, там порядка одного процента, даже чуть меньше. Но деньги идут до 7 дней. И второй момент важный в том, чтобы вот тот ваш клиент, с которым вы ведете диалог, он понял, что нужно написать, что это личное сбережение в назначении платежа. Потому что если же это будет коммерческая деятельность, то государственные органы заинтересуются вами. Вот, поэтому, если делаете, ну, хотите сделать свет перевод, это достаточно просто. Он приходит в свой банк, дает реквизиты, вам надо, допустим, иметь валютную карту здесь, взять реквизиты там, бенефицианта да, или получателя, там, код и так далее, вы передаете их своему клиенту, и он просто в банке со своей карты делает перевод на вашу карту в нашем банке. Идет до 7 дней, как я сказал, но важно назначение платежа. Ну и последнее, это в карманах, это самое очевидное, да, то есть если у вас кто-то там едет отдыхать, у нас, я, честно скажу, я раньше не знал, что у меня друзья такие богатые, и я вот сколько этих, я один раз только через остальные Union получал деньги, все остальное мне в карманах привозили, то есть у меня там то один друг едет, то другой друг, то третий едет, прикольно. Вот. А, плюсы и особенности, я их выделил из слайда, оплата в валюте, ну, реально много опыта, опыт ведения переговоров элементарно даже подтягивание языка. Ну и, естественно, стоимость. За стоимость я сказал, да, о том, что когда закладываете цену, обязательно закладываете процент на торги, будут торговаться. Из особенностей, я их не назвал минусами, да, этот вопрос я не отговариваю. Это особенности. Любят скидки, сроки согласования очень-очень-очень много времени занимают. Высокая конкуренция конкуренция, я подразумеваю, вот большое количество разработчиков из Индии, они все равно немножко портят статистику, скажем так. А местные представители лучше. Это вот по поводу партнеров, да, продать самому, зайдя в любую компанию, не получится. У вас не тот цвет кожи, вы не на том языке разговариваете. Вот, поэтому надо искать местного партнера, местного представителя. У них очень нравится эта практика, да человек выступает просто вашим лицом, и идет на какие-то диалоги даже без вашего присутствия, приходит вам и приносит честный ответ. То есть, чем хорошо, они достаточно честные. Они хитрые, они бизнесмены, но они честные. Это радует. Левое описание языка. Ну, у нас правое описание, у а них левое описание. Это тоже очень большой нюанс, связан с тем, что арабский язык пишется справа налево. Очень много заказов приходят с, допустим, там, двумя языками на сайте. И верстка, честно говоря, немножко в шоке от того, что есть написание текста справа налево. Вот. точнее, слева направо. Ну, справа налево у нас слева. Он, короче, запутался. Ну, одним словом, мы пишем слева направо, а не справа налево. Да. Еще такой вопрос, Парень. А у них, по-моему, не знаю. Давайте задание уже в формате. Там, а, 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 ну, вау эффект, да, я сказал, потому что если вы их пофиг, что вы сделаете, в принципе, если это будет вау, это будет круто, они это купят. Неделя действительно смещена, они работают с понедельника по четверг, есть с воскресенья по четверг, а пятница, суббота отдыхают, сегодня у них выходной. Вот, мы ну, работаем. Да. А, и по поводу переговоров добавлю небольшой нюанс. И тоже не стоит долго удивляться. Допустим, если вы в скайп-коле с ними разговариваете, они обязаны все да, знать правила переговоров, они обязаны говорить на том языке, на котором вы понимаете. То есть, точнее, на котором понимают все, кто участвует в переговорах. И зачастую это английский. Но у них бывает такое. У меня была эта на Skype, это приличная встреча, но в скайпе такое тоже бывает. мы там ведем диалог, я задаю какой-то вопрос, человек, с которым я веду беседу, он не может сам принять решение, он так поворачивается со к своему соседу, там коллеги, и на арабском начинает что-то с ним там тарывание там. Ну, что-то обсудили, да, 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 согласились, он поворачивается, начинает мне давать ответ. То есть я понятия не имею, что они там обсудили, поэтому не удивляйтесь. Такое бывает, если вы начинаете слушать от это не скайп то есть это они там переговариваются. У них там какие-то свои местные диалоги. Вот. Но при этом переживать за то, что они там только что вас обозвали как-то, или еще чего-то не стоит, потому что они абсолютно адекватные, порядочные люди. Вот. А, ну, я практически опыт рассказал свой и вот мои контакты. Все, большое спасибо.